Помимо новых технологий избирательных, да, там, новых манипуляций, в этом самом, по сути дела, одна компания от другой практически ничем не отличается. И связано это в первую очередь с тем, что, скажем, не новые лица в политике нужны. Почему? Потому что, оно, по сути дела, новые лидеры, которые приходят, если они исповедуют старые принципы и старые ценности э, уже как бы, зрелых политиков, они, по сути дела, только да, преемственность поколений показывают. Они, э, и никак качественно на эту политику не влияют. Любая система инертна к изменениям. И в данный момент она сопротивляется всеми возможными способами, э, чтобы не измениться. У нас создаются новые политические силы, новое формирование и партийные объединения. В чем разница между партией регионов и политической силой, и допустим оппозицией, которая объединилась, создала новый список, но э, теми же самыми принципами подходит к ее формированию. Списки закрыты, э, оглашаются... Там, через несколько дней после, после того, как прошел съезд, потом они меняются в этом самом. То есть нам все время предлагается одна и та же повестка дня формирование сверху. То есть партийные лидеры все решают, партийные функционеры, лидеры, рядовые партийцы и избиратели никак не влияют на процесс формирования этих списков, никак не, не, не выставляют никаких требований к качеству тех или иных кандидатов. В мажоритарной составляющей аналогичная ситуация. Мы уверены, ну, на данный момент мы можем сказать о том, что 100 гривен дал это подкуп, гречку дал это подкуп, а поставил детскую площадку это не подкуп. Это забота. Это благо, благодеяние. А, а если отремонтировал дорогу за бюджетный счет, это благодеяние. И людей, таких у нас называют, благодеятелями. Потому что, ну здесь опять-таки можно в глуби, исследовать глубинные процессы и причины этого. Да? У нас люди к своим налогам относятся не как к, к средствам, которые они отдали в администрирование государства, а как к дании, которую нужно платить. И поэтому, если что-то от этой дани из крымского или из, из ханства что-то назад попадает, то это благодеяние, Люди благодетели. Вот. Поэтому я к чему это все как бы и веду в том, что по сути дела, компания ⁇ Честная ⁇⁇ это первая попытка установить вот этот вот цивилиз... ну, так называемый цивилизационный злам да, между избирателями и парти... партийцами, в результате которого избирательность выходит на первое место и формирует свои требования, свою повестку дня по отношению к политикам.